Продовжуємо тему здоров'я. А сьогодні йдеться про сонцезахисні окуляри. Друзі, на що зважати при виборі та як обирати окуляри людям з поганим зором? Про все це будемо детально говорити в студії з лікарем-офтальмологом Ольгою Вікторівною Єфремовою. Здравствуйте. Добре. От перед тим, як ми посмотримо сюжет. Всі наскільки актуальна тема? Зараз за окном пасмурно дощ, слякать яблока? Ну, якщо б мене зустріли на вулиці, доброе ранку. вы бы видели, что моя линза, например, фотохромная, закрыта на 40%. процентов. Вот ультрафиолет. Интересно. Обязательно. Ультрафиолет, даже когда солнце да. Не мы вычет. не говорим о ярком солнце, мы говорим об ультрафиолете. Да, Ольга Викторовна, вопрос личного, скажем, характера. Я что в хорошем понимании. Очкарик, да, как и многие украинцы. И вот смотрите, что я делаю иногда, когда я веду машину, я оде... у меня очки там минус, да, вот, чтобы солнце не, надевало. надевает, нужно говорить правильно, надеваю. значит, смотрите, вот так вот, раз беру и снова очки, да. А, Правильно я делаю или нет, потому что, во-первых, я не могу снять свои линзы, там минус, угу. я не буду видеть знаков, а с другой стороны солнце светит. В данной ситуации что делать? Ну что делать? Во-первых, вы можете сделать такую же линзу с вашими коррекционными данными с вашим минусом. То есть солнцезащитная линза одновременно да. либо с минусом, либо с. Плюсом. Но дело в том, что фотохромная линза, если вы хотите универсальную линзу, да, то фотохромная линза под лобовым стеклом автомобиля не затемняется. Максимальная степень затемнения это 25 ну максимум может быть 30. Ага. Потому что современное лобовое стекло это уже поляризационная с одной стороны линза. А там понимаете? угол, другой наклон да. все равно да, что то видимо изменяется, да, градус. А вот вообще, по каким критериям нужно выбирать очки, прежде всего? Ну, дело в том, что я, например, хочу вам показать, и вы возьмите в руки, это стеклянная линза, да? И мы иногда ее проверяем легким постукиванием, это другой звук идет. А вот, Так, ну давайте постучим чем? Стучать пальцем или... мы стучим... секундочку, я покажу крупным планом. Ну, мы колечком иногда, ну, так бы нет, или ручкой, например... А, или кольцом, да? Вот так вот, да, стучит. есть. И вот так вот, слышите? Другой более, звук более да, такой, более, да. туповатый. Стеклянные линзы более звонкий звук. И на стеклянных линзах, на фирменных брендах, есть вот лазерные метки. Что это, например, часто бывает стеклянная линза. А в чем разница, стекло или пластмасс? А, абсолютно никакой. Просто дорогие должны да, быть у вас солнцезащитные очки со стеклянными линзами, потому что они не закрыты, как угу. лобового стекла. При разбивании не попадает стекло в глаз. А если обычные дешевые очковые линзы, которые покупаются на рынке, вот. они не имеют этой защиты. И, к сожалению, при травмах глаза, при травмах очков, это стекло может попасть вам. Так вот объясните многим людям, что мы чаще всего видим, выходя из общественного транспорта, из метро, на этих раскладках много вот этих солнцезащитных очков, кто-то делает бизнес на дешевых очках. А нас, что они, какой вред они приносят нашему Значит, да. стеклянные линзы сейчас используются только в брендовых очках, потому что там... Все это остальное есть... пластмасса вот это вот, да? Есть, может быть пластик, а Даже может пластик. быть и стекло. Но потому что у людей осталась привычка почему-то выбирать стекло. И нам приходится очень тяжело работать для того, чтобы иногда людей переубедить, одеть пласт пластиковую линзу. Но мы же все в пластике, и вы в пластике. Да, Ольга Васильевна, правильно ли я понимаю, Это, да? да? да. А, поскольку да. не профессионал в этой области, когда мы одеваем солнцезащитные очки, наш э, зрачок расширяется, потому да. что ну тем, тем темные оттенки зрачок расширяется, соответственно больше ультрафиолета попадает нам в глаз. Для этого и нужны защитные, да? Ну, с одной вот, стороны, да. Но ну, просто понимаете, мы всегда видим, как родители о себе заботятся. Почему я принесла детскую э, оправку, да? Ведь у детей еще больше шанс получить определенные ожоги, сетчатки и хрусталика ввиду того, что э, у детей особенности строения глазного яблока, у них хрусталик очень ободнен водой, да, mm. это лучшая система, ну, поступление, ну, худшая для нас, да, оно более сильная система поступления ультрафиолета в глаз. А с другой стороны, у детей за счет лобильности нервной системы очень расширен зрачок, еще снова, тоже снова поступает большое количество зрачков. И поэтому озаб... заботиться о здоровье глаза нужно не с возраста, там, 18-20 mm -hmm. лет, а именно с детского возраста, потому что дети больше всех находятся на улице, да. Да, но дети не всегда рассказываются о своих ощущениях, да, тактильных и Не тактильных и так далее. Вот смотрите, кроме линзы, иногда знаете, вот снимаешь очки, а вот тут вот остаются следы, да. А насколько этот, это принципиально? Почему? Потому что, ну, во-первых, тут же кровеносные сосуды, У -у -у. да, они иногда перекрывают доступ этой крови, соответственно, это это влияет на само зрение, на качество здоровья. Ну это ощущаю, это просто на ощущение. Они влияет. должны быть свободными, они да. Или быть... Все это том, что мы иногда нам при подборе очков очень часто встречается ну, такое строение черепа, да, когда здесь меньше, чем здесь. Да? О. И получается, что душки некоторые уходят в сторону. Поэтому в этом нет ничего страшного. Сейчас есть системы очень мягкого пластика и так называемые... Ну, в солнцезащитных очках не везде они есть, угу. а есть специальные такие... Крепления, да? Крепления, которые... Да, которые дают возможность двигаться. На любую голову можно да, на любую. Узкие очки. И сейчас нет крутого поворота, как некоторые привыкли вот так да. загинать, да? Это называемая физиологическая охватка головы. Вот так вот, видите? Они только раз, внутри идут дужечки. И поэтому вот это, если тут шире голова, чем здесь, то это дает возможность вот так вот... Интересно. Пані Олю, а какой краще цвет выбирать? Они есть и коричневый, и ну, темно-синий, и черного цвета. Ну, кстати, вот это красивая такая. Ну, это для каких-то определенных... Молодежная. Молодежная для каких-то вариантов. Ну, для я то одежды. И, я вам просто хотела сказать еще в отношении перехода, да? Вот некоторые говорят, что вызывает чувство утомляемости. Вот, держите вот цвет, так, да? да цвет может быть любой линзы, да? Только одни более полезные, это коричневый, серый, серо-зеленый. Угу. А все остальные это такие, либо это под какую-то одежду, либо для какого-то мероприятия. Оранжевое, розовое, сиреневое, э -э Тіні, а ні, ні, благоприятна для клас. Тобто ще раз зазначимо коричневий, сірий День, і разі зі зелене. Ольга Вікторівна, А у нас є е, інформація про нові медичні дослідження, друзі. Учені Гарвардської медичної школи довели, що зелений колір здатен зменшувати больові відчуття в усьому організмі. А як це стосується сонцезахисних окулярів, Давайте дізнаємось. Невдовзі лікування мігрені будуть здійснювати за допомогою спеціальних сонцезахисних окулярів. Такі окуляри пропускатимуть виключно промені зеленого кольору. По-перше, зелене світло має здатність зменшувати біль, і це доведений факт. По-друге, учені Ізраїльського медичного центру, що в Бостоні, перевірили і встановили, вплив вузьким спектром зеленого кольору на пацієнтів з мігренню зменшує біль майже на 20%. А ви погоджуєтеся зі своїми колегами з Гарварду? Ну да, похоже. Дело в том, что у нас до сих пор сохраняется тенденция назначения зеленых линз при глаукоме при заболеваниях сетчатки и при глоукоме. Это давняя разработка еще института Филатова. Uh -huh. и действительно наши клиенты многие носят зеленую линзу. И сейчас же ведь сделали фотохром. Если он раньше был серой и коричневый, то сейчас новые разработки серо-зеленые. Это по, по, по типу линзы пионер. И называется. еще скажите вот тем людям, особенно кто, кто сейчас включил телевизор и не, не знает об этом. Даже если когда облака, даже если когда пасмурная mm -hmm. погода э, и это не мотивно носиться, он созащитные защитными очками просто солнышко нет, а мы одеваем, когда оно есть. Почему Почему важно носить вот такие э, солнцезащитные очки даже тем людям, ну, которые, собственно говоря, э, здоровы. Значит, дело в том, что я, ну, если человек имеет проблему зрения, да, и, и старается защититься постоянно, то лучше всего использовать, в некоторых случаях, не солнцезащитные очки, а именно фотохромные. Они сами вот. будут реагировать на количество. Это хамелеоны, методов... да? да? Да. Интересно. Да. И еще э, тоже важно. Зрители нам пишут. Э, э, но не все могут себе позволить очки в полтыщи гривен, да? А, кстати говоря, ценовая категория. Со скольки можно говорить о том, что вы купили качественные очки? С какой цены? Ну, гривен 600. Гривен даже 600. Ну, нет такой возможности. Половина пенсии обычных людей, пенсионеров. Что делать? Как быть в этой ситуации? И почему дешевые очки? Это очень вредно для здоровья глаз. Ну, хочу дать совет пенсионерам. Они все имеют своих внучек и дочерей. А если нет и внучек и дочерей? Ну, тогда тяжело. Тогда а, просто а... объясните, что происходит именно с точки зрения физиологии. Дело в том, что мы, к сожалению, очень часто считаем деньги своих клиентов. И мы даже не знаем, на что каждый человек возмо... имеет возможности. Дело в том, что наш глаз стоит намного дороже, чем солнцезащитные очки. Если вы выбираете солнцезащитные очки в магазинах, оптиках, в салонах, пожалуйста, ну, попросите сертификат от качества этих очков. Потому что есть у нас линзы со 100% ультрафиолетом блоки солнцезащитные хромные линзы, так называемый хамелеон, или линзы с поляризацией. Это вот ваша линза, я так понимаю, у нас с поляризацией. Угу. Кроме того, что у вас пишется на дужке обычно, в магазинах есть специальные тесты, которые угу. вам подскажут, действительно поляризована эта линза или нет. Это линза, которая защищает нас от самых жестких синих лучей от 380 до 400 нанометров. Они являются самыми разрушительными для нашей сетчатки. И важно, при покупке качественных очков должен выдаваться определенный документ. Сертификат. Сертификат да. на эти очки. Спасибо вам огромное за интересную беседу. На наше запитание отпедала Лика офтальмолог Ольга Викторовна Ефремова. Сменанок-Травая.